Всем привет! Мне часто задают вопросы, почему хрипят бройлеры, чихают и кашляют. Так вот, в сегодняшнем видео я хочу подробнее остановиться и рассказать, чтобы большинство людей могли посмотреть это видео и решить проблему. Бройлер – птица очень нежная, поэтому она не переносит сырого помещения, повышенной влажности в помещении, холода и сквозняка. Для того, чтобы птица была здоровая, необходимо все эти 4 фактора избежать. Что это значит? Утеплить курник, либо помещение, в котором находится бройлер, утеплить пол. Можно утеплить пол ферментационной подстилкой, чтобы у вас птица находилась на подстилке, либо положить пенопласт и сверху укрыть деревом. Пол уже станет теплее. Обеспечить хорошее проветривание и хорошую вытяжку. Конечно же, тогда у вас помещение будет сухое, теплое и влажности не будет. Когда бывает повышенная влажность? Это когда перепады температуры, то есть весной или осенью. На улице у нас холодно, а там, где птица сама себя согревает, появляется влажность, перепад температур. В помещении тепло, оно не отапливается, но там птица выделяет свое тепло, а на улице холодно. И тогда появляется повышенная влажность, и птица начинает хрипеть. Так вот, чтобы избежать конденсата помещения в такой период, осенне-весенний, необходимо помещение обеспечить хорошей вытяжкой и проветриванием. И сейчас я остановлюсь, чем же можно вылечить эти все заболевания. То, что они начинают, все признаки, чихают, кашляют, насморк, хрипят, это все инфекционное заболевание. Если одна у вас птица заболела, обязательно ее отсадите и решайте проблему. Давайте остановимся на том, что птица чихает и кашляет. Чем ее можно вылечить? Эти лекарства называются изотион и лазеваль. Их необходимо давать в питье 2 мл на литр воды или в корм 2 мл на 10 кг веса птицы. Вот вам как проще, так вы можете и рассчитывать и дать. Все лекарства, в принципе, даются, так как и профилактические, 5-7 дней. Когда вы видите, что птица уже начинает выздоравливать, тогда можете прекращать. Если все-таки у вас влажное помещение и в помещении образовался грибок, вам необходимо лечить птицу антибиотиками. Это стрептомицин, тетрациклин или эритромицин. Антибиотик добавляется 2 грамма на 10 килограмм корма. Давать в течение 5-7 дней. Когда у вас у птицы нарушено дыхание, то есть они хрипят, тяжело дышат, это бронхит. Тогда вам лучше пропоить птицу левомицетином или тетрациклином. 1 таблетка на литр воды. И последняя плохая у нас сегодня рассматриваемая болезнь – это насморк. Насморк – это у нас как продолжение простуды. То есть все симптомы у нас сначала проявляются, а потом уже насморк появляется. То есть это вообще надо бить колокола и избавляться от этой гадости и заразы, чтобы наша птица была здоровая. Так вот, что мы делаем? Во-первых, обеспечиваем теплое, хорошее, все условия, которые необходимы для нашей птицы, сухое помещение, теплое и проветриваемое. Из таблетки стрептоцида делаем порошок и хорошо втираем в ноздри, то есть припудриваем носик, как говорится, нашей птицы, и лечим насморк. Вообще очень много болезней может появиться у птицы, но основные мы рассмотрели. Берете ручку, записываете, и не дай бог ваша птица заболела, вы можете всегда ее вылечить. И я не рекламирую, но очень хочу вам помочь. Давайте пробиотик Байкал, либо какой у вас есть в регионе, и у вас птица будет здоровой, и вы забудете о болезни. Всего доброго и до новых встреч. Я желаю, чтобы ваша птица была здоровая и радовала вас.